Get Movies. Канал для всей семьи. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Подрастайте поскорее, малышарики! Русалочка. Добрый вечер, девочки! Привет! А у меня ванна! Здравствуйте! А у меня корона! Очень красиво! И еще вот! И еще у меня вот! Сокровища! Настоящая принцесса! А еще вот и вот! И ничего интересного! Давай со мной! Нет, корона намокнет. Нюшенька, а ты разве не хочешь побыть русалочкой? Не хочу. А кто это? Русалочка – это такая принцесса, которая живет в воде. А, я русалочка? Еще не совсем. Вот так. Так тебе не достать русалочки на сокровища. Там сокровища? Сокровища! Теперь Нюшенька настоящая водяная принцесса. Ну и где тут сокровища? Сокровища! Сейчас! Вот! На! Сокровища! А можно мне? Да пожалуйста! Сколько блестящих сокровищ у наших принцесс! А ты тоже русалочка? Ня! Я акула! Ну, добрая! А хочешь, завтра ты русалочка? Угу! А ты акула! Хотя нет, не акула! А кто? Золотая рыбка! Какие теперь чистые наши девочки! Прямо сверкают, как настоящие сокровища! Моемся! Пора спать! Да, барашек, но только сначала мыться! Мыться! Чтобы было, если б не было мочалки или мыла, если б не было, представьте, даже ванной, были б грязными всегда Колли, Петти, Маши, Тани и Иваны. Но мы будем мыться, мыться, будем мыться, мылить лица, будем мыться, не лениться. Да мы будем мыться, мыться, чтобы чистыми ложиться, пусть хорошее приснится. Вот так. А ну, повернись. Вот так, потрём. Мойся, уточка, будешь чистая. Вот так. Вот это да, барашек. Зачем же ты опять перепачкался? Чтобы опять помыться. Но мы будем мыться, мыться, будем мыться, мылить лица, будем мыться, не лениться. Да мы будем мыться, мыться, чтобы чистыми ложиться, пусть хорошее приснится. Пусть хорошее приснится. Thank you.
раз новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Да! Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Семечка. Здравствуйте, малыши. Привет. Здравствуйте. Что это? Это ягоды. Попробуйте. Ой, какая ягодка. Нет, ежик, не ягодка. Это семечка. Семечка от ягодки? Верно. Малыши, угадайте, от какой ягодки это семечко? Вот красная ягодка. И у меня красные ягодки. Это же клюква и красная смородина. Как думаете, может внутри этих ягод спрятаться наше семечко? Нет, клюква маленькая. Кислая. И смородина. Ух, кислая, но вкусная. Так, надо проверить остальные ягоды. Ха-ха, черная. Верно, пандочка. Эта ягодка так и называется — черника. Черника. Нет, маленькая. И сладкая. Семечки маленькие. Верно, ежик. Семечки крыжовника намного меньше нашего. Ням-ням-ням. Семечко не такое. Правильно, малыши. Семечко винограда совсем не похоже на наше. Больше ягод нет. Мы не нашли, откуда семечко. Ах, малыши, все проверили, а одну ягодку так и не заметили. Какую? Где? А вы обойдите большое блюдо вокруг и увидите. Как сладко! Ням-ням-ням. Очень сладко. Так вот наше семечко. И наша ягодка. Вот такая большая ягода называется арбуз. Арбуз. Ты мою ягодка. Ягоды. Малыши, а куда это вы идете? За ягодами. Ой, да ягода малинка. Ой, да ягода малинка. Где ведерко и корзинка? Ой, да ягода брусника, да лесная земляника. Ну-ка, руку протяни-ка. Ягодка в варенье, ягодка в компот, ягодка в ладошку и в рот. Малыши, какие ягоды вы любите больше всего? Я смородину. А я клюкву. Еще больше! А я крыжовник больше всех! Нет, я больше всех люблю виноград! И все малыши любят большую и сладкую ягоду арбуз. Свисают прямо с ветки, словно красные конфетки. Вишенки, вишенки для Машеньки и Мишеньки. Любят ягодки любые всякий карапуз. И особенно он любит ягоду арбуз. Ягодка в варенье, ягодка в компот, ягодка в ладошку и в рот. Ягодка в ладошку и в рот. Ха-ха-ха!
есть новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Черепашка. Здравствуй, пандочка. Что это ты делаешь? Здравствуйте. Я просто гуляю. Здравствуй, ежик. Здравствуйте. Куда же он так спешит? Кажется, ежик завел себе питомца. Питомца? Питомца. И теперь он за ним ухаживает. Я тоже хочу питомца. Кушают. Это не камешек, это мой питомец. Питомец – это животное. Котенок или собака. Они живут у нас дома, и мы за ними ухаживаем. Вот у ежика черепашка. Черепашка? Ой, можно я тоже? Можно. Хочешь, будем ухаживать вместе? Хочу! Пандочка и ежик решили вместе ухаживать за питомцем. Какие же у нас заботливые малыши! Питомцы. Ежик, кто это у тебя? Это мой питомец. Если взяли в дом собаку или кошку, заботятся о них не понарошку. Пусть у них смешные есть хвосты и ушки, но они, дружок, живые, не игрушки. И застенчивый котенок, и веселый пес добряк, попугай в нарядной клетке, попугай в нарядной клетке, и запасливый хомяк. Барашек, а ты знаешь, как заботиться о питомцах? Кормить. Поиграть. И погулять. И с рыбкой погулять. Нет, малыш, гулять с рыбкой не нужно. А вот менять ей воду в аквариуме обязательно. Застенчивый котенок и веселый пес добряк, попугай в нарядной клетке, попугай в нарядной клетке, и запасливый хомяк. Пусть под лампочкой нашей, как под солнцем, хватит места всем питомцам. Ха-ха-ха!
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Мама для цыпленка. Нюшенька, пандочка, здравствуйте. Привет. Пандочка, какие у тебя красивые кошечки. Это котенок малыш, а это его мама кошка. Нюшенька, а у тебя кто? Цыпленок. А у него есть мама? Конечно, есть. Мама Цыпа. Где же она? Где? Да, грустно цыпленку без мамы. Пандочка, не поможешь Нюшеньке? Вот тебе мама! Нет, это не его мама! Они разные! И правда, смотри, пандочка, у кошки нос и лапы, а у цыпленка клюв и крылья. Цыпленок грустит без мамы Цыпы, маленький! А мама Цыпа, она какая? Как цыпленок, желтая, пушистая. Нюшенька, мама цыпленка не... Ага, знаю, знаю. Похоже, пандочка знает, где искать маму цыпленка. Вот мама. Это? Желтая и пушистая. Это мячик, а не мама. Не мама? А почему бы вам не пойти поискать маму цыпленка? Да! Желтая мама? Нет, не мама. Крылья мама? Нет, не мама. Клюв, лапки и крылья. Ура! Мама нашлась! Умница, пандочка. Познакомься, Нюшенька. Это курица. Мама цыпленка. Белая? Не пушистая? Нюшенька, иногда детеныши не во всем похожи на своих родителей. Теперь цыпленок не будет грустить. Животные и их детеныши. Мама слониха и маленький слоненок. Правильно, пандочка. А у тебя, Нюшенька, кто? Тигренок и его папа тигр. У котенка папа кот. Ну, а мама кошка. У лошадки и коня жеребенок крошка. У слонихи со слоном карапуз слоненок. Пусть он весит словно дом, все равно ребенок. Да, тюлени и ежи, лоси и медведи тоже были малыши. Верьте и не верьте, и жирафы, и киты маленькими были и хотели, как и ты, чтобы их любили. И жирафы, и киты маленькими были и хотели, как и ты, чтобы их любили.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики! Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Уточка. Здравствуй, ежик. Здравствуйте. Собираешься купаться? Ага, с уточкой. Ой, ежик, извини. Да, а хочешь другую уточку? Другую? Ага. Вот. Милая уточка получилась. Молодец, крошек. Ой, промокла. И правда. Уточка из полотенца промокает. Для купания она не подходит, крошек. Это не уточка. Зато не промокает. Он тяжелый. А уточка легкая. Резиновая? Резиновая. Да, ежик, камень плавать не умеет. Резиновый, резиновый, резиновый. Резиновый! И сапожок не умеет, а уточка умеет. Малыши, раз уточка умеет плавать, может быть, она сама к вам приплывет? Не приплывет. Воды нет. Есть! Вода есть! Плыви, уточка, плыви! Моя уточка! Спасибо, крошек! Пожалуйста! Пойдем купаться? Да, твоя уточка, ежик, настоящий пловец. А кто плавает лучше? Я! Давайте проверим. Давайте! Резина. Мячик резиновый. Во дворе сегодня лужи. Лужи, лужи, нам под луж с тобой гулять. Не будет хуже, ведь у нас из резины сапожки, мы в сапожки. От воды спрячем ножки, мы в сапожки. От воды ноги спрячем и за мячиком резиновым поскачем. Это что, тряпочка? Это воздушный шарик. Это не шарик, шарик большой. О, как это он? Крошек, шарик резиновый, он может растягиваться. Вот резина наша тянется, тянется. На глазах у нас резина меняется. Мячик, шарик, колесо превращается. Скачет, прыгает, летит и вращается. Ах, резина ты, резина, что-нибудь изобрази нам.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики! Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Привет! Здравствуй, ежик! Здравствуйте! Какая интересная у тебя игрушка! А как она работает? Надо сюда нажать. Доброе утро, ежик! Доброе утро! Оп! Добрый день, ёжик! Добрый день! Ой. До свидания! Доброй ночи, ёжик! Доброй ночи! Кажется, девочки тоже во что-то играют. Интересно, во что? Доброе утро, ночь, вечер! Нюшенька, что случилось? Я забыла! А я победила! А, вы здоровались не просто так, да? Вы играли в... Кто больше? Я победила! Я больше! Пандочка знает больше приветствий, чем Нюшенька. Ага! Ага! Привет! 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 Молодец, Нюшенька! Пандочка, помогай! Давай! И кто же теперь победил? Фу, победила дружба! Здравствуйте! До свидания! Здравствуйте, малыши! Здравствуйте! А что еще можно сказать при встрече? Ух! Доброе утро! Как здороваться приятно! Как я рад! Это каждому понятно! Если говоришь привет, то привет летит в ответ! Если говоришь привет, привет летит в ответ. Добрый вечер. Малыши, а как поздороваться с индийским слоном? Привет! Здравствуйте! Доброе утро. Со слоном можно поздороваться, как в Индии. Намасте! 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 На прощание, мы дадим всем обещание, чтоб, прощаясь, не грустить. Чтоб, прощаясь, не грустить. Чтоб, прощаясь, не грустить. До свидания! До свидания! Говорить! Будем до свидания говорить!